Друзья, всем привет! Сегодня я в лесу, пробираюсь через дебри такие, иду на место, там лежит поваленный дуб, хороший, толстый, и будем испытывать вот эту красавицу, которая у меня на рюкзаке сбоку. Моя новая пила, японская пила самурай. Кстати, сегодня ветер сильный. Надеюсь, меня будет слышно хорошо. Вот как ложит камыш сильно. А вот дубы, уже близко, то место мое. Ну, ветер это, кстати, хорошо, не жарко. Вот уже пришел я на место. Этот дуб красавец. Вот он упал. Ну что, пора снять пилу. Так вот я ее ношу. На рюкзаке сбоку. В таком она импровизированном чехле самодельном. Из картона и замотана скотчем. И плюс еще в пакете. Вот такому. Кстати, очень острая. Нужно очень осторожно, чтобы не пораниться. Давайте рассмотрим эту пилу поближе. Хорошая добротная ручка, деревянная, из бука, прочная. Полотно закреплено вот такими 3 винтами. Тоже довольно-таки прочно. Ручка большая, удобная. Сверху с таким вот упором. Само полотно пилы длинное. Полметра длина. Вот, и написано здесь D540. То есть длина его 540 миллиметров. Кстати, это видео совсем не реклама. Пилы я эти не продаю. Поэтому, если в ней окажутся какие-то недостатки, вы это все увидите. Сейчас мы ее будем проверять на вот этом дубе. Зубья у пилы большие, острые. Кстати, здесь трехсторонняя заточка. И пилит пила на себя. Полотно гибкое, гнется хорошо. Визуально прочное, хорошее. Ну что, будем испытывать эту пилу. Пилить я буду, кстати, не просто так, древесину заберу. Пригодится мне для столярки. Пилить я буду вот эту часть, вот этот кусок. Вот, прошло, может, меньше минуты, и пила заглубилась вот на такую глубину. Довольно-таки неплохо. Пилим дальше. Можно 2 руками, можно одной, левой, можно правой. Я сильно не напрягаюсь, потихоньку. Ну, как я уже говорил, да, я время не засекал, но уже немало пропилил. Древесина, кстати, хорошая.
Все, перепилил я этот ствол, но он не упал, ведь он завис на ветках, на других деревьях. Ну, буду теперь пилить вот здесь. Вот такой кусок выпиляю себе. Ну что, второй пропил буду пилить с одного раза, без нарезок, без остановок. И засеку время, за сколько я перепиляю этой пилой. Пилю я потихоньку, не сильно напрягаясь. Не так, чтобы, как говорится, язык изо рта. И все. Ну как не сильно напрягаюсь? Относительно. Ну хорошо пила пилит. Это не то, что ножовка обычная, которая двухсторонняя, то есть и от себя, и на себя пиление. А именно когда на себя, то очень хорошо пилить. Красота! Можно и отдохнуть маленько. И нет, деревяшка это не упадет. Все нормально. Но нет, надо пилить дальше. Ну что, еще чуть-чуть осталось. Ну, я предполагал, что так будет, но это ничего. Ну вот, дело сделано. Кусок я отпилял себе, такого полежка. Хорошая древесина, качественная, свежая, еще влажная. Да, красота. Дуб на столярку это вообще просто огонь. Можно будет вытащить какую-то ножку красивую, фигурную. Сделать столик журнальный или еще что-то. Да, кстати, если кто-то противник таких дел, да, чтобы пилить деревья в лесу, забирать себе, то я вам скажу, вот, видите, оно отделилось уже, корень отпал, вот там оно стояло. То есть это дерево не свежее. Да, я сам не приветствую пилить, к примеру, свежие деревья, вот такие, это недопустимо. Но вот такие вот, я считаю,
что мы имеем право забирать себе, потому что по Конституции Украины все ресурсы и богатства природы принадлежат народу. Ну и что скажу в заключение. Вы сами все видели, как я пилил. Вот за 8 минут эта пила отпилила вот такой вот спил. Такая его толщина. Плюс оно еще немножко влажное, это дерево. Хорошая, качественная пила, удобная ручка. Зубья острые, пилят хорошо. Даже сырой дуб, ну такой сыроватый. Очень достойный вариант, чтобы взять куда-то в поход. Да, если нет возможности взять бензопилу или что-то другое. Я не пожалел, что купил такую пилу. Вот и вам рекомендую. Ну, недостатки у нее тоже есть. Пару недостатков — это отсутствие чехла, да, каких-то ножен. То есть были бы ножны пластиковые или кожаный чехол, ну что-то такое, было бы хорошо. Потому что то, что я сделал самодельное, да, из картона, ну это такое себе. Ну и второй, не то чтобы недостаток, а вопрос возникает насчет вот этой заточки, вот этих зубьев. Они заточены изготовителем лазерной заточкой. И заточка причем трехсторонняя, вот, чтобы пилить именно на себя. И когда они подзатупятся, возникает вопрос, чем ее точить и как. Ну, я думаю, что-то придумаю, когда настанет это время. А так, пила отличная. Самое сложное — это отпилить первый кусок древесины. А дальнейший распил я уже буду производить более грамотно. Буду подкладывать бревна вот здесь и вот здесь, чтобы ствол не падал, чтобы можно было удобно и легко распиливать. Также буду использовать вот такое вот подобие клиньев. Это обычные ветки, загнанные вот сюда в пропил. Чтоб древесина вот так вот не складывалась, чтоб пилу не зажимала. Ну что, друзья, так вот я сегодня совместил приятное с полезным. И в лесу побывал, вам красоты показал. И пилу проверили мы, испытали. Вот 8 минут, чтобы перепилить вот такое дерево. Так, не сильно напрягаясь, вы видели, я немножко отдыхал даже. Потребовалось 8 минут. Заберу этот кусок древесины. Может, сделаю какое-то столярное изделие. Тоже сниму, вам покажу. Поэтому следите за моими видео, подписывайтесь на канал. Поддержите меня лайком. Благодарю всех за внимание и до скорых встреч. Недалеко от того места, где я пилил дерево, есть такая шикарная речка. И дикий пляж. И почему бы здесь не искупаться?